11-й день работы. Соловей ключе, каминопечь. В прошлый раз у нас немножко не совпало с креплением. Здесь стена как пирог. Идет сначала бетонная стена, внутри прослойка из пенопласта. И опять дальше идет, закрывается бетонной стеной. Типа как сэндвич из бетона. Сэндвич панели бетонные. И мы немножко пролетели с анкерными болтами. Взяли длиннее. Сейчас будем их менять, потому что они плоховато держатся. Где-то даже отошло чуть-чуть. Верхнюю мы потом взяли покороче, 4,5. То стена где-то 5 или 4. Здесь отошло. Сейчас мы просверлили отверстие на 8. Сейчас рассверлим на 10. И анкерный болт у нас вот эти вот на 8. Будем ставить здесь диаметром 10 миллиметров. Ну и длина 5. А было до этого 6,5 длина анкерного болта. Это оказалось много. Чтобы обезопасить конструкцию, мы подперли под площадку доски. Ну и снимать мы будем не сразу 2 уголка вот этих вот, а по одному. Сначала с одной стороны снимем, пересверлимся, закрепим, потом, ну и под него разделку еще сейчас установим. С одной стороны разделка, и потом следующий также вторым заходом просверлим, закрепим другими анкерными болтами шире и пока я занимаюсь переделкой крепления на трубе. Вот, кстати, когда уезжали последний раз, столбиков не было этих. Веранда будет, видать. Денис занимается, разделка вокруг трубы на стене будет. Мы ее сейчас покрасим в черный цвет, распилим. Денис отметки сделал, плохо видно. Так, ну и здесь вот она пришла дверца. Рубцовское литье. Даже инструкция. Дверца прочистная Карелия. Дверца такая же, как и эти. Ждали ее некоторое время, когда она придет. Будем устанавливать ее в это отверстие, которое мы заранее подготовили. Отверстие для дверцы заранее мы подготовили в прошлый раз, когда ложили. В прошлый раз, да, когда выкладывали, возводили каминопечь. Вот сегодня ее установим. Тут заказчики купили еще лак. После того, как мы замоем печь, она высохнет. Я так понимаю, они еще будут покрывать ее лаком. Ну, это уже самостоятельно, без нас. Лак по камню и кирпичу. Цвет какой? Матовый лак. О, краска. Я не знаю, как будто она пустоватая. Да, надо будет мне еще купить. Да, мало. А на что нам надо? Ну, нам еще там соединения некоторые закрашивать. Здесь подготовим.
Сначала с одной стороны приставим, потом с другой стороны. С одной стороны открутим, приставим, потом с другой стороны открутим, приставим. Ну что, вроде все здесь. Пойду. Продолжать дальше буду заниматься. Почему мы ошиблись первый раз с креплением? Стена видно, она как часть бетона, часть утеплителя. И вот такое впечатление, как будто здесь где-то 6 сантиметров. Но, оказывается, в некоторых местах она достигает и 4 сантиметров толщина. Именно вот этого бетона, который внутри и снаружи также. И что я сейчас делаю? Я сейчас анкерные болты, которые мы сверливались, я утапливаю их вот в это вот пенополистирол. В него утапливаю. Возможно, в том месте, где мы крутили анкерные болты, стена как раз и есть 400 сантиметра толщина. Не так, как в других местах, там по 6 попадается, по 5. Летают, шумят. Так, и как мы? Просто туда пропихиваю в утеплитель прям, чтобы нам рассверлиться уже под новое отверстие. Туда провалился. Ставлю оставшийся. Один кронштейн снял. Висит сейчас на одном кронштейне. И подпорка доски. Ну и эти кронштейны очень хорошо держат, надежно. Здесь уже мы не пролетели. Тут мы брали 6,5. Вот эти вот по 6,5. Они оказались длиннее, чем стена. А эти уже взяли 4,5. Анкерные крепления у нас были на 8. В этот раз взяли на 10. Диаметр 10. И на 5. И, соответственно, у нас отверстие тоже под 8 анкерные. Надо рассверлить теперь под эти. Так как не на 10, мы взяли сверло 10,5, чтобы у нас был свободный ход немножко. Сейчас буду рассверливать. Все анкерные болты с одной стороны утопили вовнутрь. Сейчас будем рассверливать. Это у нас отверстие на 8. Анкерные болты были на 8. Сейчас будем рассверливать на 10. Взяли десяточку, у нас не было. Были другие размеры только. Так, ну что, погнали. Взяли сверла. Одно сверло от штурмовское. Шторм. Оно даже одно отверстие не просверлило. Взяли другое сверло. Ну, такое дороговатое прям. Смотри, как не просверлили. Мы даже вот по дырке сверлили и штурмовским не просверлили. По дырке. Да, по отверстию. А другой получается почти 900 рублей.
Вот у нас 6 отверстий, все. И то оно у нас под конец прям уже водичку использовали, но оно все равно. Такой металл здесь очень хороший металл на этих кронштейнах. Ну да. Прям мощь. Сейчас Денис поедет за еще одним сверлом. Все, Ага, давай. Ну. А я пока буду прикреплять то, что рассверлили. Буду прикреплять. Так, как я делаю? О, кстати, видно меня. Отверстие сделали. Потом анкера насаживаем сразу же нашу заготовочку, наш кронштейн. Здесь я отпилил под размер, чтобы загнать чисто под кронштейн до анкеров. И вот так вот насадил. И теперь, ну, одной рукой неудобно. И теперь вот эти вот анкера вставляем в отверстие. Потому что когда сверлишь в стене, где-то бывает отходит там влево, вправо, вверх, вниз. И если сразу насадить анкера в отверстие, то... Да что ж шумят, летают. Если сразу анкера насадить, то потом сложно будет кронштейном попадать. Поэтому насаживаем сначала в кронштейн. Да что ж ты чё орешь? Пугаешь меня. Чуть не свалился с лестницы. Ну, короче, вот так вот. Сейчас. Ну что ж, вот так. Установили нашу разделку сюда. И сейчас будем вбивать анкера. Ну и анкера насадили в отверстие. Берем молоточек и шпарим. Вот так вот. Все четко. Свободно ходит. Завели ее прям под этот, под кронштейн. Что ж, все. Плотно прилегает. Сейчас будем затягивать. Лист разделки садим на вот такие вот дюпеля. Отверстие просверливаем перфоратором. И потом забиваем. Ну, вставляем, соответственно, и забиваем. Удобно.
Все это черным еще закрасится. Снизу. Ну что ж, одну сделали. Принимаемся за вторую. Все, у нас четко лежит к стене. Плотно. Хорошо затянуто. А здесь у нас сейчас тоже будем менять, высверливать. Ну, короче, процесс повторяется. Не буду уже дублировать. Все-таки решил заснять еще. Самый сложный момент — это рассверливание отверстий. У нас они 8, нам нужно 10,5. Вот размер. 2 сверла мы уже убили на этом металле. Он такой какой-то прям мощный. Взяли еще одно сверло. Кобальтовое. Посмотрим, как оно справится. Ну и обязательно смачиваем его. Потому что горят махом на этом металле. Сейчас попробуем, как оно справится. Так, намочили. Шпарим. Не шпарим. Сейчас перфоратор переключил на сверление просто. Так, мочим. Погнали дальше. Хорошо прошла. Хорошо прошла. Следующее. Смачиваем. Смачиваем. Прошла. Ну, в принципе, хорошо берет. Главное смачивать. А то эти как-то быстро у нас ушатались прям. Фу, ну вот. Эти отверстия вроде нормально просверлил. А вот уже на последних 2 прям уже давлю со всей силы, смачиваю. Не хочет идти. Уже стружку не пускает. Хватило? Нет, ну хватило на эти отверстия. А вот на последнее не просверливает. И смачивал вроде, и сверло смачиваю, туда лил. И все равно не хочет. Вот таким вот методом, развальцовывая, пробурили. Ну, тоже нормально, да, сверло? Ну хорошо, да. Все, я Это понял, вот да. эта, которая штурмовская. Где она? Забраковали, да? Да, она вообще сразу же сдохла. На первом же отверстии. Какой-то металл тут прям сплав, видать. Наимощняцкий какой-то. Костя! Все, второй кронштейн установили. Осталось только убрать подпорки, которые мы сделали. Ну и начали потихоньку красить. По просьбе клиента. Кронштейны закрасим. Разделочку вот эту закрасим. Вот эту часть тоже черный превратим. Все будет черным. Черным черно. И на каминопечи внутри. Все, мы уже собираем потихоньку инструмент. Установили еще одну прочесную дверцу. Садим на шурупы, просверливаемся в шов. Так вот. Вокруг дверцы проложили керамбланкет. Видно, белые торчат.
Оп. Оп. Всё. Честные. Установили стекло. Сейчас заказчики приедут. Сделаем затопку. Растопим. Покажем, какая у него тяга. Есть ли она вообще. Ну, есть, конечно. Как же без этого. Что-то стул портит вид красоты. Такая вот красотища. Клиенты приобрели ставить на камин, видать. Ну, в принципе, стоял здесь на камине, как под старину, но современная, с лампочкой. Керосиновая лампа, только с электрической лампочкой. Вот. Украшение, каминное украшение. Пока мы здесь устанавливаем трубу для каминной печи, тут рядом ребята щепу ломают. Целая гора щепы. Они делают из нее кирпичи наподобие как шлакоблоки, только более качественные. И вот делается дом из так называемого арболита. Это щепа, перемешанная с жидким стеклом, ну и цемент, соответственно. Вот такой вот аппарат, такой полусамодельный. Льют из него раствор. Можно, да, посмотреть? Опа, вот такая вот система. Здесь все это дело мешается. Добавляется жидкое стекло. И все, и вот так вот монтируется все. Получается дом очень теплый, надежный. Говорят, что лучше всяких газобетонов. Лучше всяких газобетонов, ну и шлакоблоков тем более. Вот есть образец. Разрешили постучать по нему. Так, по газобетону стукнешь, он развалится. А этот прям мощный. О. Класс. Жидкое стекло ребята добавляют потому что, как они объяснили, в дереве есть сахар, и этот сахар, он как бы разрушает цемент. Вот аппарат у них, которым они, целая куча досок, это не доски, это горбыли. Они их рубят в таком вот аппаратике. Что у нас? Станок лес. Вращается. Туда заносятся эти все горбыли. И получается вот такая вот. Это не стружка, это именно щепа. Гора щепы. Ну, прикольная технология. Прикольно. Надо будет изучить, может быть, самому попробовать сделать такую вещь. Я сначала подумал, что они такие блоки делают. На экскурсии? Да, более широкие блоки делают. А оказывается, парни, они прям льют, заливают, как монолитная стена получается. Прикольно, прикольно. Но это более надежнее намного, да? Вот это да.
Еще в него... Это тепло, это нету мостика холода. А, Если из блоков То есть- то мостик холода да, есть. все-таки швы это все, да. А здесь швов нету, здесь все монолитно. Ничего себе, вот это да. Вот это. Ну я уже хочу такой дом с такого вот материала. Классно. Ну-ка, там армируете трубами, да? Это опалубка всякая. Это опалубка. А здесь проход, да? Щепа. Она идет как сама аминовая. То есть щепа это и есть армировка, да? Она между собой скрепляется. Круто. А это потом убираете, да, трубки? Да, мы Или они так и остаются здесь? Развивается. То есть... Пена бетоном запениваем. Ну то есть единственный мой холода это вот это вот отверстие, которое потом... Ну не одно отверстие, тут их несколько отверстий, которые стягивают опалубку. Потом все это дело раскручивается и трубка убирается. Необычный способ. Ну класс. Класс. И прям, да, и сколько тут, 2 этажа будет? Один. Один этаж. А 2 этажа можно с такого строить? Можно и 2 этажа, да? То есть двухэтажное здание с такого вот монолита. Все, последние кадры, все. Четко. Под опалубку подпорки. Еще момент, когда заливается арболит. Дима, получается, вот эта тема из... Раз слой прошел, да, потом раз еще слой прошел. Ну, короче, как-то так. Пробивается вот таким вот, типа, как прессом. Слоями. Раз слой пробили, раз еще слой пробили. Да я даже не знаю. Ну, давай еще чуть по пару пшиков. Ага, здесь все. На нижнем переходе. Вот здесь вот. Вот эти вот рога клиент попросил спилить. Сейчас мы их пильнем. Все, последние штрихи докрашиваем. Все черным черно. Все кронштейны, все соединения, все хомутки. Все закрасили в черный, то, что не было черным. Здесь вот соединение тоже, которое выходило, оно не было черным, закрасили. Дай ко мне еще это. Кого? Скотч. Так, излишки. То, что было. Вот эти рога подпиливали. Это по желанию клиента. Кто-то оставляет, кому-то они не мешают. А попросили спилить. Ну, металл вот этот очень прочный. Прям сверла на нем горят. Нужно его сверлить.
жарковато. Клиенту, которому делаем эту печь, оказывается, сегодня исполнился 41 год. Вот это да, мы попали. Клиенты просили их не заснимать, поэтому я не заснимаю. Зажигаем свечи. Тут вот нам сока налили. Дары Кубани. Празднуем. Интересно, что они год назад купили этот участок. И ровно через год мы для них, я их не заснимаю, никого не заснимаю, ровно через год для них мы построили каминопечь. Днем рождения тебя поздравляет семья, и успеха желаем, чтобы всегда. Вообще, Так, Ну, все. два Дениса. Конечно, Да, самое сын первое. Денис и печник, это печник Денис. Не забывайте открыть. Ага. Открывашка здесь нестандартная, но, собственно, здесь все написано. Открыть, закрыть. Нестандартная почему? Обычно открыть это всегда прямо. Но здесь все наоборот. Открыть это наоборот поперек. Ага. Так, ну что? Так, торт, вот что интересно, торт задули, у заказчика 41 год, а камин разжигаем. Так. Поддувало я открываю. И здесь прикрываем. О, сразу пошло. Я поддувало здесь открыл. Здесь закрыл. Пусть оно найдет свой выход. Потому что здесь прохладно. Ему сейчас нужно выход найти. Никак не телевизор. Все по-настоящему. Красота. И сейчас вас проинструктирую, как пользоваться так, чтобы избежать поддымления. Ну и покажу, какая тяга у него есть. Горится. Красиво горит. Так, ну и здесь у нас загудело. Зимой, скорее всего, будет так, что даже вы можете на закрытую разжигать, и все будет гореть. Потому что оно пойдет сразу же по всем каналам. Вот. Сейчас почему так сделано? Потому что печка еще холодная и на улице жарко. По этой причине Тяга хорошая. вот таким образом. А, там, кстати, труба, там дымит вовсю. Потому что когда мы закрываем, она не полностью закрывается. Это означает, что она пошла... Ага. Так, ну на камеру, наверное, плоховато видно. Но дым пошел. Ага. Видно, чуть-чуть видно, что идет дым. Так, пробуем обратно на празднество дня рождения. Ну да, я чуть-чуть прикрыл так слегка. Смотрите, если я открою сейчас быстро, дым сюда пойдет. Ну, допустим, вы захотите. Опа, быстро. Вот так делать не стоит. Ну, так делать не надо. Сейчас я покажу кое-что. День, принеси несколько дровишек из-под дома. Ща. Как надо сделать? Смотрите. На ногу. Смотрите. Все, дымошашку сделали. Оп, ты хочешь приоткрыть. И она сразу, Ох, видите? затягивает хорошо. Прям. Видите? Все, когда вы открываете, отсюда тяга восстановилась, и все, дым. Ага, то есть надо медленно открывать. Да. Нет такого пневматического удара. Ясно. Все, затягивает камин. Тяга хорошая. Или надо подкинуть? Подкинем? Учитывая, что Да, не вопрос. в помещении холодно, на улице теплее, Ага. И И этого всё. хватит. и все равно тяга Вот. мощная, хорошая. Тяга есть, видите, да?
Мгм. То есть вам не стоит быстро открывать. Мгм. Оп, захотели подкинуть дров. Ну, это с любой печкой. Ого. Ой, Ого. это я Надо вот здесь вот Ага. открывать вот такую дверцу. с любой То печкой. есть, если здесь откроешь, большая тяга просто. Ого, аж гудит ничего. Ну, можно по каналам сейчас попробовать. Давайте по каналам пройдемся. Так, это что значит? Все, она по каналам сейчас То есть когда эта штука закрыта, а так она не идет по каналам, когда эта штука открыта? Когда открыто, она прямоходом Ага. выходит. Хорошо, чтобы, допустим, зимой топить на, ну, то есть, как бы... Всегда на закрытую. Всегда на закрытую? Да. Ну или среднее какое-то положение? Не, даже не стоит. Все на То закрытую. есть, а смысл среднего положения? Смысл закрытого положения, да? А стекло горячим Нет, нет, Смысл открытого или закрытого? Открытого. Смысл среднего. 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 Что? Реально. То есть, когда вот так вот, да? Да. Да, Когда да, да. вот так вот стоит. Да, никакого смысла я не вижу. Нету, да? То есть, просто меньше будет обогреваться камин. Ага. Ну да, слушай, здесь какая-то действительно открыта Да. и закрыта. То есть какая-то схема такая. То есть, когда открыто, это... Сейчас она пошла в каналы. Да, сейчас каналы пошла. То есть зимой для теплоты топим только на закрытую. Вот только тогда. Зимой только тогда. Оно все равно там... А летом, если вы захотели, к примеру, вот посидеть летом, Вот вы открываете, чувствуется чтобы ветер такой. чтобы камин не нагревался. Где какой ветер? Руку поставь. Затягивает. Прям Да. всасывает. Ой, слушай, здесь вообще теплый воздух. Да. Всё, Но это потому по что- каналам, по каналам пошло. Это по каналам пошло. Да? А, ну да, там. То есть, чтобы, грубо говоря, вот сейчас вот нам дом, ну, топить То есть, вверх, когда и сушить печку. закрыто, это идет по каналам. Сушить по печку всем. надо вот так. Ну, как бы вот. Открыто, Да, это да, прямоход То есть нам сразу. сейчас вот так вот лучше работает. Да, получается. да, да. Сейчас я пойду посмотрю. Пойдет. Ну, классно, классно. Так, Денис, ты что сказал? Ну, вроде да. Дай-ка я еще попробую ее на закрытую. Я хотел бы сфотографировать. Папа просил видео. открыть слон. Открыть? Да. Ну, напрямую. Дай-ка я тоже возьму. Да, я долго снимаю, наверное, уже. Неинтересно будет смотреть. Ну, хотя речь Дениса кому-нибудь интересно будет послушать. Событийные обстоятельства, и мы закончили этот камин. И одновременно у заказчика, у него сегодня день рождения. Мы тортик только что задули и разожгли огонь помимо торта в камине. Кстати, у моего сына сегодня 3 года. Да? Что-то у нас прям одни Ох совпадения. ты, да, ты еще и Костя и у твоего сына 3 года. Нормально. Самого младшего. Это сок. Ой, подождите, или... 2 года. Я забыл. 2 года или 3 года. Сейчас посмотрю. Так, Всё. ладно, все, молчим. Празднуем день рождения клиента. 41 год, а моему сыну 2 года. 2 года исполнилось сегодня, 17 мая. И вот я на работе. Растопили камин. Запустили, так сказать. И празднуем. 2 дня рождения сразу. Я Диму Так щас событие скину. необычное, мы даже не знали. На сегодня больше не подписываюсь. Так, ну, камин уже догорает у нас. И пока мы тут чаепитие устраивали, торты кушали, в разговоре оказалось, что это все-таки не покупной просто в магазине, а это вот с СССРовских времен. Я не обратил внимания. Это реально с СССРовских времен. 51 года изготовления. И, ну, вот этот старинный фонарь сюда вот вкрутили патрон. Ну и планируется в дальнейшем сделать такую, как свечка. Либо же есть изогнутые такие лампочки, чтобы улучшить его красоту. Красоту старины. Но еще раз повторюсь, то, что он очень подходит под вот сам камин. Он тоже как под старину так сделан. Ну, у клиентов очень хорошо развито творческое мышление. Необычный, конечно, такой вариант. Переделать под обычную лампочку.
Ну, вкрутить обычную лампочку в необычный фонарь.